Ну что, ребят, прошел первую ТОшку. Получилось 12598. ХВЛ «Форсаж» на Выборгском шоссе. И, в общем, у меня был хруст справа, в правой стойке. Вот. Выявили, что на подрамнике справа не прикручен был болт. И на рычаге правом тоже был не прикручен болт. Подтянули, вроде прошло, будем дальше тестировать. Пробег 8700.